Всем привет! У нас первые потери. Вчера появилась легкая вибрация на холостом ходу. Потом все хуже и хуже, и уже появились страшные шумы. Пробег у нас 20 тысяч с копейками. После доработок 10 тысяч прошел я. То ли сцепление, то ли коробка, то ли маховик, непонятно. Но шумы ужасные. Сейчас заведу, послушайте. Ой, жесть. Сейчас откроем капот. Я думаю, не будем мучить. Первые потери у нас. Сейчас еще один пуск сделаем. И... Все, достаточно. Очень страшно. Ну, звуки звучат очень дорого. Насколько это дорого, мы узнаем сегодня ближе к вечеру. Вот. Откручено не до конца. Ну, или маховик, или колено. Но сейчас будет видно. Ну, или и то, и то. Все вместе здесь. А коробку никто не снимал, да, никогда? Нет, никогда никто коробку не снимал. 20 тысяч пробег. Все открутились. Надеюсь, колено целое. Ну, разбила маховик. Вот. Разбила. Маховик под замену. Гранаты коловые. Ну вот, видно. Граната не спускается. Рабочая граната должна вот спокойно спуститься. Сейчас снимут 100%, они там сухие. Вот болты. Герметика нету вообще. Завод. Вот она. 20 тысяч пробег. Приехало сцепление тоже. Корзина хорошая, но диск приехал. АвтоВАЗ. Без комментариев. Ну вот, спокойно. Начали 200.